Ты мне все говоришь, квартира у моря. Семейная ипотека под 4,5%. А я тоже хочу квартиру у моря, но у меня нет ни детей, ни накопленных миллионов. И что мне делать? Да ты чё? Сейчас абсолютно каждый человек может купить квартиру у моря. У меня есть очень классное предложение от федерального застройщика, топового застройщика нашей страны. Причем ты можешь стать обладателем квартиры у моря без первоначального взноса, то есть не нужно много миллионов, не нужно никаких накоплений. Кроме того, ежемесячные платежи твои будут составлять от 1000 до 1500 рублей в месяц. Хочешь подробнее? Приходи ко мне на бесплатную консультацию, расскажу тебе.